Дорогие друзья, дорогие коллеги, дорогие наши студенты, провожая очередной год, каждый из нас прокручивает в памяти наиболее значимые события уходящего года. Непростым был 2011 год для всех нас и для нашего коллектива, да и не только для наших. Мы вступили в период реформ, а это всегда воспринимается болезненно. Однако итоги 2011 года для нас, для нашего учебного заведения были не такими, не такими уж и плохими. Вы знаете о тех достижениях нашего коллектива. Я хочу напомнить, что мы получили за 2011 год не одну золотую медаль, когда презентовали наше учебное заведение на различных выставках, конкурсах. Мы получили гран-при, это наивысшая награда учебному заведению, единственное среди аграрных высших учебных заведений, единственное в Запорожской области. Наши студенты двух факультетов заняли убедительно первые места на независимом тестировании. Это еще раз доказало, что коллектив наш готовит достойные кадры для аграрного сектора экономики нашей страны. Совсем недавно, несколько дней тому назад, наше учебное заведение было награждено почетным дипломом лидер Гаузи 2012 року, который вручали председатель Аграрного комитета Верховной Рады Украины Герой Николаевич Калетник и министр Николай Владимирович Присяжник. Я благодарю наш коллектив, наших студентов за ту работу, которая была проведена в 2011 году. Я хочу пожелать всему нашему коллективу, студенчеством в 2012 году, успехов, не останавливаться на достигнутом. Хочу пожелать каждому из вас здоровья в первую очередь, потому что хорошие дела вершатся только, только тогда, когда у человека есть здоровье. Я хочу пожелать вам счастья, удачи, я хочу пожелать каждому из вас достатка, повышения заработной платы, для того, чтобы каждый из вас мог свободно дышать, Свободно распоряжаться своим свободным временем, а в рабочее время приносить максимум нашему высшему учебному заведению процветание вам, процветания нашему Таврическому государственному архитектурно университету. С наступающим Новым Годом, с наступающим Рождеством Христовым! Шановні співробітники та студенти, прийміть найщиріші привітання з наступаючим новим роком та Різдвом Христовим. Хай у ваших оселях завжди панують мир, добро, злагода, добробут. Міцного вам здоров'я, вам і вашим рідним, щастя, великої любові, терпіння, наснаги і усіляких гараздів з новим 2012 роком! З новими надіями. Хай щастить! Приміщі вітання з Новим роком та Різдвом Христовим. Напередодні новорічних свят бажаючих по кожного вашого селю завітав Дід Мороз і виконав ваші найзаповітніші бажання. Студентам на сесіях добре здати, випускникам магістрами міста. Нехай прекрасні зимові свята принесуть мир, радісні дитячі усмішки, спокій і славу, впевненість у майбутньому. Зичу вам міцного здоров'я, успіхів! родинного счастья, достатку и благополучия. Бажаю гарного настроя и любови. Нехай у вашем житті пануть гармонии и Дорогие коллеги, праздник Новый год – это праздник, который символизирует окончание одного этапа в жизни и начало следующего, следующего года. С этим праздником связаны новые ожидания, новые планы, мечты на следующий год. Хотелось бы в этот праздник пожелать вам счастья, здоровья, удачи, материального благополучия, семейного уюта. И чтобы ваши ожидания и мечты сбыли в следующем году. С Новым годом! Позвольте, уважаемые коллеги, поздравить вас с наступающим Новым годом, пожелать вам всем крепкого здоровья, пожелать вашим семьям прекрасного настроения. Все старое, плохое пускай останется в 2011 году. А мы с таким прекрасным дружественным коллективом, я уверен, справимся с любой поставленной задачей. Поэтому еще раз с праздником, бодрости, успехов, оптимизма на благо нашего университета. С праздником. Шановні колеги, викладачі і студенти, відчирело серця хочу привітати вас з наступаючим новим роком. Ось і минув 2011 рік. рік Великий приніс багато труднощів, багато випробувань на вашу долю. Але я хочу з гордістю сказати, що такою єдиною монолітною командою, якою ми з вами є, наш університет. І в цьому році залишаюся на лідируючих позиціях в аграрній світі. Вітаючи професорський викладацький склад університету, я хотів би перш за все подякувати всім вам за ту плідну працю, за те, що ви кожен день дарите нашим студентам знання і віддаєте їм свою любов, душу кожному студенту. Шановні студенти, завдяки вашій наполегливій праці. Ми в цьому році мали чимало здобутків на різноманітних конкурсах, конференціях і Олімпіадах. Я бажаю всім вам міцного здоров'я, злагоди і любові у ваших оселях, фінансового благополуччя, творчого натхнення і подальших здобутків у новому році. З новим роком! Деканат факультета инженерии и компьютерных технологий поздравляет всех сотрудников, студентов нашего университета с наступающим Новым годом. Поздравляя друг друга с Новым годом! Мы желаем друг другу счастья. Но, как говорят, счастливой жизни вообще не бывает. Бывают счастливые дни. Поэтому мы вам желаем 365 счастливых дней в Новом году. Мы желаем вам тепла, благополучия. Конечно, здорово. Чтобы получилось все, что вы задумали. Всего самого хорошего. Уважаемые коллеги, вот и закончился 2011 год. 2011 год для факультета был удачным. Были защищены кандидатские диссертации, написано много методических указаний опубликованы статьи, выпущены книги, начальные посидники, а также, кроме этого всего, был выпуск магистров, который отмечен как один из лучших. Кафедры факультета успешно провели этот год, активно обучали студентов, разрабатывали новые методы обучения. Студенты тоже внесли определенный э, вклад в развитие нашего факультета за счет того, что участвовали в конференциях, в спортивных соревнованиях. И один из важных результатов – это результат по срезам нашего Министерства аграрной политики и науки. Разрешите поздравить вас с наступающим Новым годом. Новым годом. Пусть сбываются все ваши мечты, счастья, здоровья, новых удач и свершения всех вами задуманных дел. С Новым годом вас!